всем привет, вы на канале Мегасмех ДДД, это 10-я часть, как мы играем группу под названием Субнатика ДДД. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, короче. Сейчас мы рыбок тут видим. Сейчас мы еще плывем к Авдоре. А где она вообще сейчас? Сплыли побыстрее, мужик. Вот она, мы близко. Как фиолетовая оказалась. Так. Рядом с ней я знаю, что с ней есть рядом всякие радиации и полезные штучки в виде обломков. Да убери. Ты дебил? Всплыть не можешь? Большая. Погнали искать всякие обломочки. Их надо будет изучать. Металлолом. Ну, металлолом можно забрать. А предметы, что это? Батарея, спасибо. Металлолом. Из него будем делать вкусняшки. Нужны нам. А что, здесь нечего изучать? Походу вообще нечего изучать. Что это? Титан для обработки ресурсов требуется специальное оборудование. Может... Иду. Всплывай! Всплывай! Ты чем-то надо? Так. Много всякого. О, отложение соли. Это мне надо. Ну, тут и руками что-то удобнее как бы ломать, чем ножом. Да, придется несколько раз кликнуть, зато можно много предметов в руках держать. Я испугался. Что в этом ящике? В этом ящике что-то полезное. Аптечка. Так, ладно, давайте домой. Дом. Километр плыть. Так, вот так поплыли тогда. Ну так быстрей. Так что давайте как быстрей. И тем более батарея у меня есть, ребят. У меня есть батарея, можно не волноваться. Ну, приплыви. Из спецфаланика толку мало. Сейчас и так хрена не видно. Уже день. Быстрее плыви. Быстрее плыви, а то помрешь. Вот это я заберу. Что это? Отложение соли. Соль мне нужна. И немало, чтобы делать вкусных рыбок. О, все, надо туда плыть. Что это? Обломки плавают. Спасибо. Не спасибо. Плыви. Все, доставай другой предмет. Сейчас надо радио открыть. Там радио что-то поет. Сейчас надо переделать. Радио. Местонахождение сигнала звука ПК, радио воспроизведение, запись сигнала бедствия. Это Оази из кафетерия,
нашу капсулу чуть не задавила от мотыльков. Заберитесь нас отсюда. Еще не успел прочитать, там быстро так читается, все должно. И не такой быстрый чтец. Зато у меня много металлолома. Так, ресурсы основные. Нафига будем делать их? Сейчас мы будем, походу, домик скоро создавать, когда мы откроем уже эту штуку. Так. Еще. Все. Здесь. Я уже могу слиток сделать. Батарея, металлолом. Тут все, в принципе, из металлолома делается. Это небольшое хранилище, которое может быть размещено в воде. Не, я бы, конечно, его взял бы. Можно ли куда-то... Ё-моё. У меня весь инвентарь в этой штуке. Что у меня соль есть? Зато у меня есть соль. И вода. Блик. И еда. Ням. Все, покушали, попили. Теперь куда что надо делать? Попробуем сейчас что-нибудь влепить. Многоцелевая комната. Неизвестная. Блин, вот мне она нужна. Короче. Стойка. Рабочее место какое-то непонятное. Не знаю, что это такое. Так. Отстойник Джека. Отстойник Джека, господи, я как бы... Отстойник Джека, блин. Так, изготовитель. Радио. Изготовитель аптечек. Настенный шкаф. Шкаф. Аквариум. Самодостаточная водная среда обитания. Вообще это нужная штука. Там я вроде бы слышал, что можно рыбок выращивать. Вот, тут для большого аквариума. Так, что это, не знаю. Детали базы, блин, как там... А, может я там узнаю, как это делается? Батарея. Так, ладно, придется сохраниться на всякий. Вдруг еще вольнут меня. Видите? Вдруг не вольнут, а у меня как бы куча всего. Где? Капсула 17, 100 метров упала рядом с пещерой системной и подверглась нападению. Окей. Погнали. В принципе, недалеко, полкилометра плыть. Но опасно. Убить могут. Давай. Быстренько заплываем, забираем то, что надо, и уплываем. Лучше еще сейчас всплыть и на поверхности плыть. Так, здесь всплываем. Почему он не умеет дышать? Ой, страшные животные, блин. Давай, 100 метров. Давай, пофиг. Такс.
Изучить еще нечего. Ничего изучить. Ладно. Поплыли домой. Давайте бы как бы у нас все-таки... Внимание, кислород остался на отсек. Всплывай. Вроде бы как, прям по памяти хочу сказать. Как бы на 100 метрах у меня должен кислород не 3 тратиться за раз, а 5. То есть, потому что 100 метров, то есть давление, кислород быстрее уходит. По логике игры. Так это и реальности должно работать, но не на 100, конечно, метрах. А почему не сработало? Я что-то одного не понял. Вот, если вы не знаете, почему вот это метр. Перемотайте, посмотрите. Может, я еще даже до 100 метров не достиг. Ну, пофиг. Главное, что забрал. Что здесь могу, что здесь могу. Что здесь могу. Ты. Как же это бесполезно. Так, давайте посмотрим. 4. Ну, какой да, ничего не могу. Где мой кварц? Алло. Походу делать кварц украли. Да нет, он на месте. Я вот подумал, что мне кварц украли. Ну, ребят, без дома нереально выжить без домика. Хранилище быстро заполняется. А, кстати, ребят, может сюда что-то можно поставить? Видите, прям кажется. Спасательная капсула. Вот сюда что-то дело можно поставить, какой-нибудь небольшой шкафчик. Так, давайте посмотрим. Внутренние модули, сюда что-то можно поставить. Нет, нельзя. Может, радио? Нет. Что тогда можно? Стенный шкафчик. Блин, жалко. Шкаф. И даже под него рисов нету. Подожди. Кварц же под него нужен, да? Сейчас, ну-ка попробуем, прикинь, сейчас, если получится. Ну, постой. Интересно. Куда мне надо, как изучить? Я эти штуки испугался. Блин. Господи, меня эта штука напугала. Меня напугала эта штука. Но вопрос. Где можно найти? Там я не нашел. Здесь это тоже нет. Я слышу. Вот тут можно что-то вроде найти. Что-то вроде бы здесь видел. А, я уже изучил. Ладно. В интернете посмотрю. Ой, я нашел изучалку. Всплывай. И ныряй. Я нашел штуку для изучения. Вот это. Так, давай. Фрагмент гравиловушки. Все, есть чертеж гравиловушки. Спасибо. Спасибо. Спасибо за грави. Можно это яйцо изучить? Алло. Господи! Я боюсь, что у меня телефон садится. Надо дать быстренько сейчас. Быстренько прям посмотрим, что я... Как это крафтится. Так, медная руда, батарея. Используйте искусственную гравиловушку, чтобы притягивать к себе легких предметы и небольшие существ. Надо, давайте заканчивать эту запись, пока скоро. Я это делаю заканчиваю.